Всех приветствую, друзья! Наконец-то я решилась сделать канал для Таро раскладов. И я сама очень много смотрю Таро разборов на YouTube. И сама давно хотела создать такой канал, где я бы делала эти расклады, но все никак не решалась. И сейчас я поняла, что вот оно самое время. Сегодня новолуние в Близнецах и первые лунные сутки. И почему-то именно это новолуние, оно меня вдохновило начать делать свой канал и Таро разборы на канале. Но на этом канале будет не только про Таро, будет еще дизайн человека и генные ключи, транзиты, духовное исцеление, да, это то, чем я занимаюсь, но об этом позже. Сейчас пока я хочу именно сделать акцент на Таро. Ну, а первый Таро-разбор, это будет расклад на 12 знаков зодиака, это будет астропрогноз на лето 2025 года для каждого знака зодиака.